Мерзаян. И еще есть дефис Бабурка. А также с ним пришел Слава Лаврик, это клавишные. Но я так понимаю, что еще и аранжировка, и многое-многое другое. Ребята, пригласить вас сегодня в студию. Нас заставило огромное количество писем, конечно же, женской аудитории этой Богом благословенной страны, которая требует, требует в наш эфир мужчин, которые, которых они считают секс символами. И тебе, наверное, будет удивительно Славь. слышать, да, что это, Славь. что это Славь. слава. Ребята, большое спасибо, что пришли. Если есть в этой стране еще люди, которые не знают этих ребят, то у вас есть шикарная возможность поправить это дело. У нас есть небольшая визитка на вас. Давайте мы ее вместе посмотрим со зрителями, а потом продолжим наше Давай. общение. Окей? Угу. Давайте, поехали. Знакомимся. Не питай мене ніколи, хто я, коли мене не стане, відповідь прийде сама. Язик повір мені шалена зброя. Буває все, лишає лише слова. Арсен Мерзуян співак та музикант. На сцені вже більше 20 років. Почав свою кар'єру у складі гурту Бабурка. Брав участь у фестивалях Перлини сезону Червона рута, а також у проєкті Свіжа кров від першого музичного

2011-го Арсен став фіналістом телевізійного проекту Голос країни. На шоу його тренером та радником був Стас П'єха. За словами Арсена, найоб'єктивніший рефері проекту. В одному із своїх інтерв'ю Мірзоян зізнався, що волів би спробувати себе в ролі судді у подібному талант-шоу. Він хотів би проаналізувати дані п'єхи Арбеніної та Пономарьова. До речі, про останнього задовго до участі в проекті Арсен познайомився з Олександром. Метою співпраці. Та спільна робота двох співаків так і не склалася. Наприкінці 2011-го Арсен випустив свою першу платівку. Альбом у стилі поп-рок отримав назву «Гудзики». До студійника увійшла спільна композиція разом з Антоніною Матвієнко. Як же скажи, ти зміни? виникли ще то тоді не перемикайтесь, адже в гостях у Гутен Морген Арсен мирзая Арсен, все это о тебе? Нет каких-то замечаний, все правильно? Я сам в шоке. Два, сколько? Два, 20 лет. роков. Поверьте, наших журналистов, они не ошиблись? С первого класса, майже, выявляется, займаются. <смешим> ну хорошо, смотри, сколько у тебя всего уже накопилось, есть а в чем порыться, в чем покопаться. Расскажи о своем участии в проектах. В частности, есть ли жизнь после проекта, потому что очень многие звезды зажигаются, на них и исчезают. Но наш Титаник пока что плывет, и слава богу. Есть же тебя после смерти, да? Так, так. Пишу пись, <смешим> после <письля> свадьбы. <смешим> после свадьбы точно я. Но пока что есть, я вижу, вот ты окольцован уже, да? Но, все, ли, все Здесь вот а, уже все, половина женщин выключили телевизор, махнули рукой. Эх, этот уже не наш. Те, кто остались девушками. Ті, хто, хто ставить? Ті, хто лишилися. Шо? Арсен, що происходит сейчас у твоєї творчі Ой, блін, я сам в шоці, що відбувається. Ну, поки що записуємо другу платівку, вже почали нарешті. Угу. Бо останнім часом обирали, які пісні, увійдуть до другої платівки щодо аранжування, зараз йде праця. І поки що музиканти почали лише знайомитись з тим матеріалом, який... Ти набрав нових людей? Не, не, мы просто сами рыбы записываем у Телезина на студию. Сами рыбы, а уже потом, когда рассылка у нас. Скажи, твое участие в шоу, когда твоим наставником был Стас Пеха, вот э, этот человек, что он мог тебе дать? Мелизмы, научить тебя чему? Что, что ты почерпнул? Кстати, ты его сам выбирал? Так. Так. Почему именно он? Ну, мы с ним майже одно, ну, однолетки, одно, одно потому у нас э, маят пересекаться щодо що взагалі стилів музики. і Я ж не скажу, що Стас Пеха взятий поп-дивізіон. Стас Пеха працює в будь-яких напрямках і в нього дуже крута команда. Я мав нагоду у турі з ним, коли ми були в турі зі Стасом, познайомитися з музикантами, дуже, дуже офігенні хлопці. Ну, если рассматривать Стаса, как человек, который уже опытный, да, которому есть что передать... Ну, и а абсолютно адекватный и... Научил ли он тебя чему-нибудь? Ты узнал что такое, чего ты не знал, чего ты не умел? Ну, на... во-первых, он поверил, все в меня поверил, это самое А все остальное, така, так, решта. ну, неинтересно. Не, не Ведь... хочешь ты рассказывать об этом? Ну, его все устроило в тебе, ничего он не менял, не ломал, не учил. Ну, майже. Вы точно пением занимались? Ты так вспоминаешь, как я вспоминаю последний свой день рождения. Ничего не помню. Нет, просто... Все стосуется, но, что точно не пение, да. Хорошо. А самое главное, как ты выглядишь на сцене, что ты носишь до людей. А то, что ты спеваешь, то уже такое. А вот, кстати, вот здесь вот я поспорил бы, я ты, ты успеваешь таке. Давайте так, я считаю, что твой тембр, он, в принципе, уникален. Меня он, честно говоря, задел. У тебя есть какая-то такая вот фирменная какая-то трещинка в нем. А впрочем, зачем я об этом рассказываю? Давайте мы просто сейчас попросим наших гостей показать все о том, о чем мы говорим, то, чему научился Арсен, то, что он уже имел и умел. 20 лет в 20 лет человек на сцене, уже 20 лет в рок-н-ролле, в блюзе, в кантри. И сейчас уникальная возможность. Нажать на клавишу и продавать талант. Давайте, ребята. Давай капроновые банты. О, давай. Где Капроновые банты. Майже... Моя любимая, кстати. Поехали. Я помню, я твои капроновые банты, Зиши двори в оккупанты, Зервалы и понесли. Я помятаю твои заплющенные очи, Лучше долоня мы хочешь, Я уйду, то ли в сны, Поштовхом. Збиті коліна, иду его пече, як будеш то лише. Рани загояться з водом, зникнуть як плями від йоду. Ідуй в пече, куди воно все тече. И на останок, для килограмм сердце не беру бано, по трохи кров будучи. Я помню, вы я все помню. Виль ніяк не як не зникає, я замовляю ще. Поштовхом спину на смыти колінах. Иду твой его печаль, как буду что лише. Раны загоятся с водом, сникнуть как плямы в йоду. И твой его печаль, как буду что лише. И на майбутнє, учнем мальована людня, Все поглинаючи будні, спростують все досхочу. схочу. Бігли волос раділи на узбережжі дельфіни і телефонні кабіни ховали на від дощу поштовхом спину на сміті коліна. я буду что выше, рано загонится с годом, сникнут я к плямы вид йоду, и твой бобыче, куда воно все течет. Арсен Галян! Слава! слава, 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 слава Ребята, классная песня, просто безумно нравится, молодцы! Но не только вот такая вот философская лирика тебе притамана кто кажет, да? Есть еще и веселый, веселый Арсен Мерзаян, которого мы Есть. однажды увидели на проекте Расмеши Смешного, по-моему. И там ты выступал и рассмешил такие. Ты можешь О, показать буквально я несколько? Я не знаю, я скажу, что совсем что-то мне там уже, уже сылывку, Мы сме смеялись, смеялись. Смеялись, я, я видел. Давай так, давай, давай я так. прошу тебя показать парочку удачных Пар... на твой момент, на твой взгляд. О, да вы все такие знаете. Окей, давай, поехали. Еще одна сторона Арсена Мерзаяна. Добрый. Я не знаю, ну тут же цензура. Ну ты так вот как-то так. Внутреннюю включи. Окей, okay, yes. Пусть мама услышит, пусть мама поймет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете. Снаружи замок в туалете. А так хорошо. Логические песни, которые. Еще можно. Еще. Еще тоже можно. Если коротко. Мужская. Для тех, кто вообще держал в руках отвертку хоть раз в жизни. На китайских шурупах не видно крестов можно не продолжать. <laughs> а, кстати, действительно, да, я уже увлекся. Все правильно, все логично, лаконично. Слушай, классно. А, скажи, Арсен, вот вы недавно записывали, записали уже, да, клип? Сняли уже? Yes. Yes, да. Что за клип? На, что это? На какой? Песня Винни-Пух. Ну, она тоже такая... С гумором немного, mm -hmm. але все-таки нас У нас есть фотографии со съемок этого клипа. Yes, мы да. можем посмотреть, если ты можешь прокомментировать. Okay. Oh. Да, это, это вот тот самый персонаж, yeah, которого ты воспел. Mm -hmm. Как снимался клип, где это было, и в принципе, главный месседж? По традиции, как всегда, клип снимался в Львове. Это традиция. <laughs> это уже традиция, <laughs> да. Мы... <laughs> Дима, мы в Львове. Львов – улюбленное место. Э, такая, знаете, не на на все… Там, Всего этого нема. И взагалі-то в улице Львова изняется вулиц від и міст нашей Украины. Ты только не засыпай, тут, когда так вот не слышали начинать. Я шукаю, куплю, я разбавляю. Я уже звук, знает микрофон. А я думаю, а я думаю, иначе. давай так, чтобы люди, все-таки, которые сегодня смотрели нас, наши зрители, не... Знаешь, последнее слово, человек запоминает по последнему слову, да? Чтобы они не запомнили тебя с веселым куплетистом, а запомнили, наверное. А кем ты хочешь, чтобы тебя люди запомнили? А вы знаете, это все равно. А давай следующая песня как Артист с... раз... Артист разножанровым раз таким, раз Следующая не песня, не которую ты можешь нам шаблон. показать, это, это будет чем-то отличаться от того, что мы только что услышали? Принайм не мовою, да? А, а наверное, навіть те же самые про алкоголь. Давай, мне хочется как можно больше показать нас, тем, кто нас смотрит, тем, же... тем, кто любит новое, тем, кто поддерживает то, что происходит у нас на Украине. Еще раз в пику всем тем, кто говорит, что на Украине ничего интересного. Нет и нет, ребят, очень много. И слава богу, вот один из а, проектов, групп. Я не знаю, как еще вас называть, вы еще наверное сами не определились. Хорошо, оставим это историкам, давайте... критикам. Да. Критикам. Критики назвал... разбираются. Замонется, друзья, спиваты, и у всем ранку. А все-таки получается классно. Арсен, пожалуйста, давай. Окей, поехали. Так, а что у нас произойдет? Сделаю. Да? yes. Так, поехали. заколдована, струна порвана И непонятно только как В неотвеченных звонках Слова не смелые, не расслышал он Дождь по крышам и прости В пробке застрял я в правом ряду такси Было бы все просто, я бы не отпустил Капли ревности, прости. Все, что оставлю, хочешь себе возьми. Знай, молчанием стану, не выноси. Ни капли ревности. Снится ночь, не могу ничем помочь С чаем, стаканами, застучал вагон И поплыл перрон, без толку себя лечить Бестолковые врачи, дозами мерными Нить оборвалась, и я снова в грязь, прости пробке застрял я в правом ряду такси. Было бы все просто, я бы не отпустил ни капли ревности, прости. Все, что оставлю, хочешь себе возьми. Знаю, молчанием стану невыносим. Капли ревности Прости Легче, как птица в небо Небо навстречу Водой по колено Льет из ведра Ни капли ревности Прости В пробке застрял я В правом ряду такси Было все просто Я бы Пустил Не капли ревности, прости Все, что оставлю, хочешь себе возьми. Знаю, молчанием стану, невыносим. Не ни капли ревности. Я девчонки, ребята. Фирма получилась по-любому. Если у нас еще в чем-то можно тыкнуть, то это может быть небольшой нотки грусти. Но я надеюсь, что настоящие поклонники хорошей музыки нас простят. Большое спасибо. У нас сегодня был в гостях Арсен Мирзаян. И слава <плодисмент> Лаврик. <плодисмент> <ребята, плодисмент> к сожалению. А может быть это радости. Все хорошее, рано или поздно можно скачать в интернете. Спасибо большое, что пришли <плодисмент> к нам сегодня. Доброе утро. Гуден Морген продолжается. И далее у нас миконьюзма, если вы не возражаете. Тогда поехали. Спасибо.